Добрый вечер, всех приветствую. У нас сегодня 49-й стрим на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. 22 июня 2024 года, 19 часов 2 минуты по центральному европейскому времени и 20 часов 2 минуты по городу, по столице нашей Джахару. Аят Дигов, сопредседатель Президиума правительства, снова в эфире. Аят, приветствую тебя. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Приветствую Аят, всех. приветствую тебя. Ассаламу алейкум. Все нормально? Я тоже приветствую всех, кто приходит на наш стрим, тех, кто слушает нас, задают вопросы. И цель Президиума правительства в том, в этом стриме, чтобы рассказать вам правду, ту правду, которую вам никто не говорит. А эту правду не говорят ни в Москве, ни в других странах Европы, и даже в Украине об этом плохо говорят, в смысле мало говорят. А на самом деле, что происходит в мире, эта информация для нас очень важна, и это одновременно для нас, для чеченского народа и ее легитимной власти важно, чтобы наши люди знали, особенно молодежь, и особенно люди возраста старшего, я имею в виду до 50 лет и чуть старше, которые способны что-то не прогибаясь, думать и готовы идти на решение, которое необходимо для сохранения нашего народа, для его будущего, для восстановления, воссоздания на нашей территории, освободив ее нашу легитимную власть. И поэтому мы вынуждены, фактически мы бьемся с этой задачей многие века, и только лишь в 90-м году нам удалось, чеченскому народу, удалось в рамках современного международного права объявить создание своего государства. Меня слышно нормально? Да, хорошо. Немножко обрывается иногда, так неплохо слышно. И это государство было создано по всем правилам международного права и по правилам даже самого Советского Союза. Об этом писал наш, так сказать, друг в кавычках Хасбулатов, председатель первого парламента России. Он в 2004 году, хотя он и был не совсем на нашей стороне, но вынужден был сказать правду о том, что это было. И он написал статью, в которой сказано было, что агрессия против Чечни – это была агрессия против независимого государства. И он там приводит примеры того, как это государство создавалось, на каких основах, и с точки зрения международного права, и с точки зрения законодательства СССР. И все эти примеры он приводит, хотя не до конца. Мы об этом давно говорим, с первых дней. Но вот то, что даже вот такой ярый противник нашего государства, Хасбулатов Руслан, который он даже вынужден был сказать о том, что наше государство было создано по всем нормам международного права, и оно должно быть признано и на международной арене, и оно должно быть признано другими государствами мира. Это в части вот нашей беседы, которую мы каждый раз ведем, когда встречаемся здесь. И, конечно, сегодня эта ситуация, чтобы изменилась, нам необходимо, всем вы знаете, необходимо, чтобы сегодня победу одержала Украина, которая получила от нас эстафету, так скажем, когда Россия напала на Чеченскую республику, еще тогда она так называлась, в 1994 году, и начала агрессивную войну. Это тогда 1994 года, 11 декабря
вернее, 94 года, 11 декабря, то 26 они нападали в начале, а потом в декабре, 11 сентября, декабря они напали снова, и эта война длилась более 2 лет. И в этой ожесточенной борьбе чеченский народ сумел одержать победу и выиграть эту схватку с этой империей, которая на нас напала. Но несмотря на это, хотя потом были подписаны разные договоренности, были подписаны разные договора, они до конца не были доведены, эти договора. Россия не собиралась эти все вопросы мирно решать. И после оккупации нашей страны, уже которая длилась более 10 лет, мы воевали против этого, но нашу страну, территорию оккупировали, хотя сопротивление продолжено. Эта эстафета была передана уже потом в 2008 году. Россия напала на Грузию, затем в 2014 году на Украину, потом снова сейчас она напала и на Украину уже в 2022 году, и потом, значит, как вы знаете, они под себя подняли и Белоруссию. Вот такая ситуация. Если сейчас, когда мир встал на защиту Украины, что нас очень, конечно, радует, что такая вот позиция остального западного мира, который хочет поставить Российскую империю на место, показать ей место, что нельзя убивать людей, нельзя захватывать чужие земли, как это прописано в международном праве и разных принципах международного права. В частности, вот принцип Хельсинский, принцип 1975 года прошлого столетия. Вот нарушая все эти принципы, Россия сегодня ведет войну, и мы надеемся, что и уверены в том, что Россия будет повержена. В каком плане повержена? Она должна отказаться от тех своих претензий, должна признать свои, вот эти преступления, выплатить контрибуции нашим государствам, которые вот так вот пострадали от этой их политики. Ну, мы говорим о том, что эта политика, она настроена на то, чтобы захватывать. Империя не может сама развиваться, она не может дать возможности простому человеку, простому люду, не может дать свободу личности, которая обозначает, что человек имеет полную свободу, и полная свобода в том смысле, главное, что он может избирать власть в этой стране. Вот эту свободу империи и диктатские режимы не могут дать, скажем, своим гражданам, и поэтому всегда им нужны какие-то другие причины, чтобы оставаться у власти. Им нужны внутренние какие-то конфликты, им нужны какие-то, другие причины с соседними государствами нападать, воевать, искать врага, который якобы не дает им жить. Таким образом, диктаторские режимы находятся у власти. Мы знаем с вами, какие это режимы. Это, конечно, это сегодняшняя Россия и некоторые страны, которые вышли из бывшего Советского Союза, тоже таковые, которые постоянно не меняются, более 20 и более лет сидят там одни и те же диктаторы. Это, конечно, Северная Корея, это Китай, ну и ряд других стран, о которых мы знаем с вами. Конечно, это и так называемые исламские государства, в которых уже с прошлого века сидят одни и те же диктаторы, меняясь там или по семейным, или по родственным отношениям. Так что вот ситуация такая, и сегодня вот мы видим, что вот эта экспансия, которая началась против нашего государства еще в 1994 году полномасштабной войной, она сейчас продолжается. И после, как считают русские власти в Кремле, что если они победят, конечно же, они пойдут и дальше, они пойдут и на Казахстан, они пойдут и на другие бывшие советские республики, естественно, Грузия, Армения, Азербайджан здесь не станут исключением.
Поэтому вот такая вот ситуация, которая сложилась. И мы надеемся и со своей стороны пытаемся сделать все для того, чтобы как-то предупредить и Украину, и украинские власти, сказать, что, какие были примеры, которые мешали нам тогда воевать. Ну, конечно, естественно, тогда была война совершенно другая, и остальной мир, как бы, значит, ополчился против нас, называя нас бандитами, террористами, экстремистами, сепаратистами. Теперь на Западе мы видим, что те же самые ярлыки вешают на Украину, на украинские власти, пытаются их, значит, оболгать. Но мы со своей стороны говорим и рассказываем, что это нельзя делать. Мы еще предупреждаем и украинские власти о том, что в ходе этих войн, которые у нас было их 5 агрессий, в нашей среде, среди нас выявились люди, которые работали на власть. Это так называемые агенты влияния. Эти агенты влияния потихоньку как говорится, перекатились из одной страны в другую. Сегодня они действуют и в Украине, и пытаются из себя изображать, прикрываясь власти нашего государства, хотя они никакие отношения к нашей власти не имеют. О ком идет речь? Сегодня они расширились, и появились так называемые либеральные движения на Западе, российские либеральные движения, которые тоже пытаются вот так вот как-то обозначить, что они противники ныне действующей власти, и что против этой власти они, значит, будут воевать, чуть ли не воевать, создавать разные батальоны. Среди вот этих настоящих батальонов, которые действительно хотят, чтобы Россия изменила систему власти, находятся и такие агенты тоже, которые по своей сути ничем не отличаются от тех наших бывших и сегодня действующих на территории и Украины этих людей. Поэтому я думаю, что Украину мы об этом предупредили, мы говорим об этом, и мы все тоже должны в этом направлении действовать. Кроме этого, существует масса разных движений, столько движений на Западе и, скажем, по остальному миру, я имею в виду, которые выдвигаются как будто бы в пользу Украины, но есть такие движения, которые враждебно относятся к тому, чтобы Россия была, значит, свергнута, побеждена. Будет ли побеждена Россия или нет, это вопрос времени, но я, допустим, и в президиуме уверен, что эта страна должна быть как система власти повержена, и что в этой стране должна быть свобода личности и равенство народов, если люди в этой империи, в этой территории, этой страны хотят оставаться в единой стране. Другое дело, что как бы то ни говорили, нельзя сегодня верить никому, кто примерно говорит о том, что мы там боремся, мы покажем вам, как делать. Кстати, вот говоря, в эти дни и сегодня, и вчера, и до этого в эти дни идут разные конференции, то они в Литве, то они в Польше и в других местах по Европе, где они, значит, как будто бы какие-то политические основы подводят для того, чтобы вот оказать давление на Кремль и сказать, что вот мы эту страну развалим. Они говорили вначале, мы ее развалим на часть, она должна кончиться. Теперь потихоньку они перетекли к понятию, что мы ее, может, не совсем там развалим, Россию оставим. Кто хочет, выйдет из этой страны, кто не хочет, останется. И в целом речь идет, что они как будто готовят каких-то лидеров для того, чтобы этот вопрос был решен. Но мне кажется, по опыту, который у нас есть, что это движение, которое создается на Западе, эти либеральные ценности, которые, значит, здесь демонстрируют, когда среди них находятся люди, которые нам известны, которые работали все время на Кремль, и эти люди работают вкупе с ними, то им доверия нет. Вот мне так кажется, и мы в этом убеждены все. Те, кто
когда-то работали, когда-то действовали, скажем, при защите нашего Отечества, и теперь перетекли в другие страны, они не могут принести пользу никому. Они, как всегда, будут работать только в пользу Кремля. Это такие движения, как течение, которые там во главе с Закаевым и другими деятелями, которые появляются у нас там или тут, и ведут эту работу, которые пытаются от имени чеченского народа здесь проявить какие-то шаги и создать на Западе какие-то государства. В то же время, как у чеченского народа есть легитимная власть, которая избрана в 1991 году, и который избрал свою конституцию, принял конституцию, а затем в будущем на очередных выборах в 1997 году избрала снова власть, которая была подтверждена международным сообществом, государством ОБСЕ, 57 государств мира. И вот эти решения, которые принимает наш народ и принимал, отвергая эти решения, пытаются действовать эти агенты влияния, внедрившись в эти движения, которые сейчас есть на Западе. И украинцам, и всем нам об этом надо знать. Я вот здесь скажу о том, что происходит теперь в Америке, что там идет борьба, как мы знаем все, за то, кто придет к власти, то ли останется Байден президент, то ли придет Трамп. Вот такая там идет тоже вот кампания. И в этой кампании мы считаем, что мы должны, конечно, согласиться с тем, что сделает выбором американского народа, кого он изберет. Но насколько я вот помню, и мы знаем еще в 90-е годы, 95-е годы, а то и чуть позже, тогда демократы давали обещания и давали деньги, вот Клинтон, президент, давал деньги для того, чтобы кровь чеченская была пролита меньше, малой кровью, чтобы решили чеченский вопрос. Это в то время, как мы создали свое государство в рамках современного международного права. У нас вставал вопрос, почему так себя действуют западные некоторые лидеры страны, почему они хотят, чтобы малой кровью решился вопрос чеченский. Но дело в том, что пропаганда, которая развивалась в те времена, она была сильно направлена против нас, нас обвиняли во всех тех грехах, которые мы не совершали. Чеченский народ строго по международному праву создал свое государство. И я думаю, эти ошибки будут сейчас исправлены. И да, мои первые шаги в этом направлении сделала сегодня Украина, которая признала наше государство оккупированной территории и осудила геноцид чеченского народа. Этот вопрос о президентстве – это сложный вопрос, это вопрос, который должен решаться американским народом. Сейчас против этого как-то упорно действует Кремль. Он ищет машинально, то ездит туда или в какие-то другие страны, где его принимают. Китай, теперь вот уже, вы знаете, Северную Корею. Там они ведут какие-то переговоры, которые дадут им Яху какую-то защиту. Они ищут и хотят создать альянс противодействия этому альянсу, который сегодня защищает, скажем, международное право. Против него вместе с Кореей Северной они заключили договора, в случае чего, значит, они будут вместе действовать. То есть это они хотят вооружить, скажем, Северную Корею, дать им атомную бомбу. Я коротко буду говорить, дать им атомные бомбы, дать им технологии по созданию атомных подводных лодок. Они хотят получить из-за Кореи каждый месяц до 50 тысяч снарядов, которым они будут убивать украинцев. В то же время с ними в КП действует и Иран, который тоже пускает им делать шахеды, практикует создание этой шахедов на территории самой России. Идет вот такая напряженная сегодня ситуация в мире. И мы с вами должны понимать, что каждый человек создан Всевышним для того, чтобы он жил в этом мире и чтобы он был свободен, чтобы он придерживался человеческих отношений друг к другу, нравственное
чистоты, чтобы были люди взаимоотношения, и народы, и люди друг к другу. Поэтому на этой позиции мы останавливаемся, и на этой позиции наш народ все свои века, сколько живет в мире, этим пользовался и этого положения придерживался. И я думаю, что сейчас, когда вот такая идет вот борьба двух систем, система диктаторской, система демократической, мы должны рассказать, что такое диктаторские режимы и что такое демократические режимы. Потому что это как раз есть тот водораздел, куда, значит, пускают свои стрелы обе стороны. Но мы говорим о демократической системе власти, который придерживался нас народ веками, и поэтому мы на стороне этой линии. Я дальше не буду сейчас говорить, пусть люди, кто пришли, задают вопросы или выступают. Я надеюсь, что мы здесь в этой беседе получим все положительные эмоции и правильные ответы. Спасибо вам. Баркал Аят, спасибо вам за это вступительное интересное слово. И, Аят, вы затронули вопрос по поводу того, что сейчас объединяются диктатуры против демократии, что сейчас Северная Корея, они с Китаем пробовали, Китай, видимо, взял немножко нейтральную сторону и подтолкнул немножко Северную Корею. Как вы думаете, Аят, не эскалация, скорее всего, будет, наверное, да? Что вы думаете по этому поводу? На фронте будут ли северокорейцы воевать? Потому что я видел вчера клип, там китайцы, непальцы воюют на своем языке, записывают видео, там обращения делают. И есть ли вероятность, что вот северокорейцы и, возможно, китайцы будут в этом больше принимать участие? Разумеется, они будут делать все, чтобы направлять туда своих солдат, которые будут за это получать деньги. Это наемник, которым будут платить. Они же не просто так из патриотических чувств приезжают и направляют их, а из-за того, что им будут платить, из-за того, что они, значит, находятся под прессом диктатских режимов. Но в то же время я думаю, что то, что сегодня вот организует Россия, это имперская, это античеловеческая система власти, она не может победить, и ей не удастся победить демократические страны при всех тех недостатках, которые есть в этих демократических странах. Как говорится, у живого человека есть какие-то недостатки, только у мертвого нет. Поэтому и в демократических странах, где живут простые люди, бывают какие-то недостатки. Но в принципе это направление действия и жития, и развития показало, что это живучая и развивающая система. Поэтому этим диктаторским режимам, которые пытаются сегодня противостоять во главе с Россией остальному миру, не удастся победить, я так думаю, и как бы они не придумывали какие-то удары по Америке или удары по другим странам Европы, им не удастся одолеть западные страны. Они пока еще придерживаются того, что думают, что они образумятся в Москве. Но я думаю, что так думать нельзя. Они не образумятся, надо принимать какие-то конкретные шаги. И даже вот сейчас Байден заявил, что после того, как они вот приняли вот такие какие-то договора, подписали с Северной Кореей, что вот эти дипломатические вот эти игры хватит, больше мы не будем этим заниматься, мы займемся более жесткими значит, шагами движения против этой системы власти. Это сделал заявление на днях, сделал Байден. И мы посмотрим, какие шаги он имеет в виду. Вот я так думаю. Ну, 5 миллионов снарядов уже передали, они говорят. Столтенберг подтвердил, что они зафиксировали. 5 миллионов снарядов, и еще они будут по 50 тысяч каждый год, каждый месяц передавать. Еще, значит, они обещают, как я говорил, там, дать технологии на атомные подводки, на атомные бомбы. Они хотят расширить якобы
в Северной Корее эту их вооруженность, что в любой момент они могли покрыть там всю Америку. А это уже не нравится Америке, сильно не нравится. Путин таким образом хочет заставить Запад прогнуться. Но этого не бывает, потому что это означает конец всей системы власти и образу жизни западных демократических стран. Так думаю. Ну, эскалация в любом случае налицо. Да. Так, здесь Борис Латвия тянет руку, я сперва дам ему слово, и он хочет что-то сказать. Борис, мы тебя слушаем. Борис, ты должен включить микрофон, чтобы мы тебя услышали. Слышно? Да, хорошо. Ассаламу алейкум. У меня вопрос к Аяду. Александр. Аяд. Да, я слушаю. Скажи, Аяд. Хорошо, Борис. Аяд, я подтверждаю, что вы являетесь законно избранной властью Ичкерии, и после деоккупации и выборов тогда мы определим, по какому пути мы пойдем. Есть очень многие группы, которые по интернету, то одни говорят, что мы исламскую, шариатскую, то другие говорят демократическую, третьи говорят третий, потом говорят конфедерацию. В общем, такие очень много выступает, и каждый блогер или каждый чеченец, который там выступает, вот говорят, вот ты будущий президент, ты будущий этот, по какому мы пойдем, и что вы от нас хотите. В общем, я думаю, вам, как законно избранному, законной на сегодняшний день власти, надо сделать им официальное предостережение, потому что тем самым они хотят разрушить созданное в 1991 году государство Ичкерия. Потому что стопроцентно я говорю, как имеющий большой опыт оперативной деятельности, 33 года. И в Европе очень много оперативников, но все они молчат, ждут, молчат. Мы общаемся, мы знаем, кто есть кто. Вам надо там есть много абсолютно групп, вы их знаете, слышите этих. Сделать им официальное предостережение о том, что своими действиями они нарушают не то что закон, даже само существование Ичкерии. Потому что мы должны во-первых, деоккупировать нашу страну, Ичкерию, а потом уже выборы покажут, по какому пути мы пойдем. И вот я вступление сделал, и я хочу, чтобы вы действительно, как законная власть, используя опыт Аслана, так как бывшего адвоката, пусть каждая из этих групп сделает официальное предостережение, и после этого посмотрим, что они будут говорить, А тогда уже конкретно мы тоже можем говорить. У нас тоже есть факты, у нас вот они выступают, да, не зная абсолютно ничего элементарного, просто болтают это. И поэтому я бы хотел, чтобы вы действительно сделали, используя опыт Аслана, предостережение каждому из этих групп. И Духса. Дерес Фурбоз. Аят. Борис, ты прав, но мы все эти, как говорится, времена, сколько работаем с этими группами, разговариваем с ними. Каждый день почти нам приходится сталкиваться, разговаривать о тех или иных вопросах, где мы пытаемся их убедить в том, что нельзя себя так вести, нельзя в современных международных условиях, когда в мире есть современное международное право, нельзя пытаться уйти от основы нашего государства,
которое создано в этих рамках. А так как некоторые из них постоянно твердят о том, что они хотят вот создать те или иные государства, придя на нашу территорию, это просто блеф, это пустота, которая никак не может быть решена. Почему? Потому что остальной мир признает и признавать будет только то, что создано в рамках современного международного права. И мы в рамках международного права, наш народ создал свое государство. Однако, когда ты рассказываешь этим нашим некоторым людям о том, что это невозможно и недостижимо, они переходят на разные, значит, идеи, то ли религиозные или другие, обосновывая той или иной возможности или желанием, или стремлением молодежи или наших предков. Все это разговоры, которые они ведут, говорит о том, что это все как раз-таки в угоду и в пользу Кремля. Я спрашиваю у них, как случается так, что то, что вы говорите, оно как раз в пользу Кремля и против решений нашего народа. Разве наш народ не имеет права создать свое государство? Почему вы действуете в пользу Кремля в этой схватке, в которой мы участвуем для того, чтобы мы могли жить на своей территории в свободном государстве? Однако они как-то убеждены, их много. Много этих разного рода агентов влияния, которые действуют и в самой Украине, которые действуют и на Западе, ну и, естественно, и из России. Эти люди просто являются частью участники той войны, которая идет там информационная, политическая, правовая, военная условия. А эта война идет во всех вот таком многообразии. Поэтому свою точку зрения обосновывая, где мы говорим, что должно быть вот так и вот так, опираясь на современное международное право, против этого ничто не может быть. И ты прав, Борис, что говоришь, что этим людям надо сделать предостережение. Мы устно уже говорили, мы принимали много решений, делаем много заявлений по этому поводу. Однако дело в том, что многие люди, которые были так обозлены на остальной мир, помните, если вы, когда Россия бросала на нас не то, что атом-бомбы предлагал это Жириновский, все виды вооружений убивал нас, и весь мир был против нас, весь мир. Никто не смел даже что-то сказать, то тогда наш народ чуть ли не весь обратился к Всевышнему, к Богу. И говорили, что мы можем только получить спасение от Всевышнего, и Всевышний даст нам победу. Но в то же время мы понимаем, несмотря на это, мы понимаем, что ситуация была настолько нами проиграна в информационном поле, потому что тогда не было даже этих возможностей, которые есть сегодня. Ни интернета, как помните, ни каких-нибудь связей, ни те возможности, чтобы выехать за границу, хотя отчасти мы этим занимались. Поэтому сейчас, предупреждая этих людей и сейчас, мы знаем, кто это дела возглавляет, мы знаем, кто за этим стоит. Я имею в виду отчасти наших чеченских деятелей, которые, не понимая или понимая, специально этим занимаются против нашей линии. Сегодня мне один доказывал, что кто-то там уже признал свои ошибки. Но если он официально когда-то говорил, что надо вот так и вот так, значит, говорил о создании там каких-нибудь государств на территории нашей страны, и потом заявлял, что мы переходим на какие-то религиозные или другие формы правления официально, то они должны все официально признать свои ошибки, а не где-то там в закоулках или на каких-то собраниях говорить об этом. Они же заявили вначале официально об этом на весь мир. И весь мир, думая, что они являются представителями нашего народа и власти,
рассматривать нас именно так. Поэтому нужно официальное их признание. Если это официальное будет признание, то это не значит, что они отказались от этого. Мы это хорошо понимаем, и твой совет воспринимаем одобрительно. Баркал Амбурс. Баркал. Аят, Осман задает вопрос. Аят, Трамп в своем интервью сказал, что Россию остановила бы, понизив цены на нефть, разрешив добычу нефти в США. Почему Байден так не поступает? Я не понял вопрос. Как еще раз? Трамп в своем интервью сказал, что Россию остановило бы понижение цены на нефть, разрешив добычу нефти в США, понизив цену в мире. И почему Байден так не делает, как это сделал бы Трамп или сделает Трамп? Ну, здесь сейчас идет вот это, скажем, предвыборные гонки. Каждый из них говорит: и так, я то сделал бы, и это сделал бы. Но это мог сделать в свое время и Трамп в свое время мог делать. Хотя Трамп делал шаги, которые были неожиданны для всех своего президентства, и в то же время делал шаги, которые кого-то, какие-то страны и народы пугали, когда он пытался вывести из Запада все вот натовское, все вот это положение, вывести войска, там заставить европейские страны платить больше. Ну и другие шаги он делал, своеобразные. А если сейчас, как говорит Трамп, это сделать, цены на нефть могут быть понижены еще больше. Но себестоимость нефти, которая добывается в России, очень маленькая, меньше гораздо, чем в других странах себестоимость. То есть нефти у России очень много, она чуть ли не течет. Вот. А продать ее сейчас нет, если даже ее сейчас себестоимость такая мало, они все равно будут ее тайно продавать на разных там, значит, специальных плавучих баржах, продают ее тайно, и Китаю перекачивают, и это делают. То есть эту ситуацию пытается каждая страна использовать в свою пользу. А там, когда, если Байден придет к власти, вернее, если Трамп придет к власти, мы посмотрим, что он сделает. Для нас было бы очень хорошо, если бы Байден признал государство, созданное наше государство, в соответствии с нормами международного права, и признал бы геноцид чеченского народа. Для нас это было бы очень большое дело, и не только для нас, это было бы большим стимулом для всех других народов, которые находятся незаконно в составе нынешней империи, которые незаконно были втянуты Ельцина и его команды в состав России в 1992 году. Мы это знаем, после развала Советского Союза эти республики, они фактически были независимыми государствами, но им Ельцин и его окружение не дали возможность, значит, определить путь своего будущего. И подписали создание государства с незаконными деятелями, которые еще сидели в этих должностях во главе, еще Советского Союза. Они должны были быть давно смещены, и вместо них должны были быть избраны другие люди. Не делая этого, не позволяя это, эти люди были сохранены, и была создана вот эта Российская Федерация, Россия сегодняшняя. Поэтому что будет, как это будет сделать, вот что сделает и тот президент, и этот, мы считаем, что это уже в руках американского народа. И если американский народ изберет Байдена, то он, наверное, будет это воспринимать, эти шаги, поймет, услышит наш голос. Ну и Трамп, если его изберут. Так что здесь время покажет, будет это или нет. Раз Трамп говорит, если его изберут, пусть делает так. Если Байден это услышал и считает экономически и политически выгодно, тоже. Поэтому я думаю так вот. Баркал. Друзья, я напоминаю, что у нас идет стрим на платформе открытого диалога.
И с нами сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Аят Эдигов. Также у нас в телеграм-канале все желающие могут зайти непосредственно сами задать вопросы. У нас там тоже вот наши сторонники, наши единомышленники собрались на канале Президиума правительства. И вы можете писать комментарии в YouTube, наш чат, и я буду зачитывать эти комментарии. Всех вот хейтеров и троллей прошу успокоиться немножко, да, мы вас не замечаем, вы пыль, вас нет, вас не существует, поэтому не пишите. Муса, пожалуйста, включи, пожалуйста, микрофон, и вам слово, Муса. Таиповик, Байрас и Варкюк Айдинак, Муса, ну и тебе рады, если Таипов не отвечает. Таипов, да, Шубадас. Окей, Муса, тогда включи, Таипов, Муса, включи, пожалуйста, микрофон, если ты будешь говорить, если нет, то нет. Мы продолжим. Шохази, ассаламу алейкум. Вот Дик Хез Муса, ва алейкум салам, Машуай. Масарга, салам Машу. Я хотел сказать одну вещь. Тут Ворс Латвер, Берза и Ворс, он говорил о том, что мы должны там, мы что-то обязаны. Мы не обязаны. У нас есть генеральный прокурор, назначенный парламентом. У нас есть специальные службы, которые, по крайней мере, сейчас в Европе заявляют себя таковыми. Это они должны сделать. Это Генеральная прокуратура наша должна была в 1000 раз, сотни раз вынести предостережение хотя бы в адрес тех, кто там самозванец. Это их работа. Мы, те, что назначены, избраны последним президентом, там, избранные депутаты, как Ахьяд, да, назначены туда для координации всей внешнеполитической деятельности, мы не можем заниматься подобного рода деятельностью. На нас это не возложено. У нас нет таких полномочий. Мы всегда должны понимать, где наше право кончается, где оно начинается. Поэтому я очень сожалею, что наш генеральный прокурор, которого очень уважаю, который прошел 2 войны, что он бездействует. Мое огромное сожаление. Я очень сожалею, что наши специальные службы, которые у нас есть, те мужи, которые прошли 1-ю, 2-ю войну, что они бездействуют. А на нас, допустим, возлагать такие обязанности, контрольные какие-то там и так далее, функции нельзя ни в коем случае. Мы не являемся ни карательными, ни правоохранительными органами. Здесь разграничение органов власти, поэтому я постарался объяснить, не постарался, но объяснил, насколько это доступно пониманию людей. Мы не можем таким делом заниматься. Это, как я уже сказал, это разграничение имеется, да, между судебной, исполнительной, законодательной властью, да. Мы просто находимся здесь и в силу своих полномочий, которые были нам даны от нашего народа, мы стараемся исполнять эти функции. Понимаете? Это первое. Второе. Дело не в нас, не в тех, кто... А дело в нашем чеченском обществе. Дело в том, что люди, те, которые находятся за пределами нашей Родины, в силу разных обстоятельств, дело в том, что они ищут какие-то личные блага, забывая о том, что наша страна, Родина находится под оккупацией. Я не хочу их обвинять, но тем не менее мы все знаем, что это правда.
Поэтому давайте не искать друг у друга ошибки, а давайте консолидироваться вокруг нашей идеи. А идея у нас только одна – свобода нашего народа. Демократическая, суверенная, Чеченская республика Ичкерия. Все, у нас есть Конституция, у нас есть все необходимые атрибуты государственной власти. Что нам еще нужно? После развала СССР я писал об этом 1000 раз. Только Чеченская республика Ичкерия, оказалась суверенным, независимым государством. Знаете почему? Потому что у нас была суверенная экономика, независимая экономика, независимая от Российской Федерации политического руководства и воля народа, воля нашего народа. Все остальные республики бывшего Советского Союза, за исключением 3 балтийских государств, оказались так или иначе просто-напросто такими же союзными республиками, что потом Россия неоднократно заявляла и заявляет. Она вообще не тает никого. Кстати говоря, по Украине, она, когда говорит, российское руководство, когда говорит об Украине, они говорят, что нет такого украинского народа. Но никогда даже вот эти русские пропагандисты не говорят, что нет чеченского народа. То есть украинцев нет, а то, что чеченцы, как нация, как этнос, хотят они того или не хотят, они признают. Поэтому мы должны сейчас находить союзников. А это очень, я слушал предыдущие ваши стримы, эти интервью, я очень хорошо все это объяснил. Мы сейчас должны находить союзников. А кто у нас союзник? Первое – Украина. Второе – Европейский Союз со всеми ее странами, где мы должны разговаривать адекватно, объяснять им нашу позицию. Третье – Соединенные Штаты Америки. Четвертое – Грузия, которая с нами соседствует. Это наша спина. Я больше не вижу никого из союзников. Если кто-то знает что-то больше меня, пусть скажет. Исламский мир я оставляю за скобками, потому что исламский мир нас всегда предавал и продавал. Да, я говорю о руководстве стран, я не говорю о жителях этих стран. Да, они наши братья по вере, но как руководители этих стран, они всегда нас продавали и предавали. Поэтому давайте ориентироваться на те ценности, которые нам близкие. Мне, допустим, я живу во Франции, вот в июле месяце исполняется 20 лет, как я здесь нахожусь. Мне европейские ценности, которые там в России клянут, там проклинают, мне они близкие. Я могу выйти, сказать все, что я хочу. Я могу выйти с каким-то транспарантом, я не знаю, с чем еще. Меня за это не задержит. Единственное, что от меня хочет Франция, чтобы я не вмешивался, не был террористом, не был экстремистом. А разве мы того же не хотим, когда у нас будет? Да, когда мы будем свободны, мы разве этого же не хотим? Кто нам мешает здесь учиться? Кто нам мешает здесь заниматься бизнесом? Кто нам мешает здесь постигать любые науки? Никто. Единственное, наша тупость. Тупость, которая пришла за нами. За нами прислали людей, которые... Мы приехали, а за нами прислали пропагандистов, которые стараются забрать у нас нашу молодежь. Лучшее, что у нас есть. Наше наследие тех парней, девчат, которые должны сделать будущее нашей страны. Вот в чем проблема. Сегодня, когда
если попробуешь это объяснять, то вот зациклены. Каждый из нас знает, что сделала эта пропаганда. Сегодня мы переживаем, наши чеченцы переживают за Палестину. Я тоже переживаю за каждого мирного жителя, которого убили в Палестине, или в Израиле, или где-то там еще. Но они разве не знают, как Палестина вела в отношении чеченцев, в отношении нас? Не было, за последние, не считая вот этих, когда Закаев, там остальные там какие-то какие-то митинги. На остальных всех митингах, мероприятиях я бывал. Но никогда, ни разу на наших митингах не было ни одного араба. Ни одного араба. Я это особо отмечал. Когда Махмуд Аббас приехал к нам, а Хамас поехал в Москву, одномоментно это было, они что сказали? Мочите, это ваше дело. Мочите чеченов. Они это сказали. А я должен это забыть? Я это не забуду. Я это не могу забыть. Когда Зелим Хендарбиев был в организации исламской конференции, когда он там выступал, это видео есть, вы все слышали его, наверное. И он, когда обратился к этим руководителям исламских, квази-исламских стран, и он говорит: слушайте, даже христианские страны за нас заступают. Израиль за нас заступается. Они делают заявление в нашу защиту. Вы же, мусульмане, вы почему слова не скажете? И что они там сказали, помните? Мы России боимся. Где Россия и где они? Давайте не будем забывать об этом. Хвала Создателю, мы оказались в Европе. Хвала Создателю. У наших детей имеется возможность получать прекрасное образование. Хвала Создателю. Нас никто здесь не преследует по национальному, по религиозному признаку. Хвала Создателю. Каждый из нас может ходить в мечеть, молиться. Нам никто не запрещает. Когда в Страсбурге бывают праздники, я имею в виду исламские праздники, туда приходит мэр Страсбурга, префект, и они, разуваясь, заходят в мечеть и поздравляют мусульман с праздниками. Вы в России такое видели? Вы не увидите этого. К нам огромное уважение. Нас уважают. Давайте будем уважать тех, кто нас принял. И давайте пользоваться теми плодами, теми достижениями, которые нам сам Всевышний дает в этом христианском мире. Хотя это не христианский, не исламский мир, потому что мир, он един. Я хочу, чтобы наши парни, девушки, чтобы они получали образование, чтобы они влились в это общество, чтобы они были первыми, чтобы они были лучшими. Не только в спорте. Морды бить — это не самое главное достижение. Ты меня слышишь, Муса? Главное достижение будет, когда у нас появится... Муса. Ты меня слышишь, Асан? Да, я тебя слышу. Я тебя слышу. Муса, он красивый. Дальше пусть другие. Муса. Европеец посмотрел на нас. Он не слышит нас. А кто это такие? Что это за красивые люди? Муса. Кто они? Муса. Откуда они? Чтобы их сердца повернулись к нам. А что мы делаем? Сегодня наша молодежь сюда вышла, как будто бы в Европу приехала, пугать в этот мир. Помните, недавно в Гамбурге, Аслан, ты там находишься, митинг какой-то был, якобы требует ввести шариат. Да это русская пропаганда. Это русская пропаганда. Да. Они сбежали со своих стран сюда, в Европу, и теперь в Европе они хотят ввести шариат. Муса, он хезит-toi. Ты нас Какой к слышишь? черту аузубилла шариат? Муса, ты нас Они слышишь? у себя дома не были хозяевами,
Сюда приехали страны, где большинство населения христиане, и они требуют вести шариат. Подумайте над этим. Это абсолютная пропаганда, это абсолютно ГБшная работа. Это абсолютно КГБ работает. Поэтому я не знаю, кто это устроил. Я не знаю, насколько это Выключали его там. но я абсолютно Убара, уверен, Муса. что все, что делается под видом ислама в современном мире, Я говорю, ну хватит, потом пусть он выступит, другие пусть выступают, много уже мы полчаса. не должны, мы должны детям своим говорить об этом. Мы должны всем знакомым рассказывать об этом. У нас есть прекрасная возможность. Во-первых, наши молодежи получили образование. Во-вторых, Так, а Муса выключить вина? Да, Муса, а вистала я чули? Муса, я Борис Хаури вистала. Да, я хочу выступить. Пожалуйста. Хажал Мус Алвар, хотя Мус стоит. Во-первых, наглость ты упрекаешь в том, что я говорю, одновременно ты уже говоришь то, что я предлагал. Значит, ты говоришь, у тебя есть генеральный прокурор и другие правоохранительные органы. Меча будешь. Во-первых, я задавал вопрос Ахьяду о том, что он сделал это всех, которые там десятки этих разных есть. А ты, упрекая меня, перешел все границы дозволенного. Во-первых, тебе не интересно, во-первых, я так понял. Тебе интересует, ты 20 лет живешь здесь, тебя интересует то, что есть в Европе. Я 43 года живу здесь, дорогой. Но тем не менее, я не говорю об этом. Третье, а я еще тебе скажу, что в 91 году на территории Чеченской Республики Ичкерии, в то время не было, после сразу до Ичкерии этот период, это советское время, до этого 31% евреев находились на территории Чечни, чеченоговорящие, 31%. Я не исключаю один из них, и ты тоже. Во-первых, почему? Потому что чужды для тех все мусульманские страны, чужды для тех наши обычаи, традиции, шадик для тех чуждо вот этот, а Бог, вообще я не пойму. И тем не менее ты благодаришь Бога, Борис, бех мобильно. что тебе тут хорошо, Борис, дело модератор. не в этом нигде, что Борис. есть. Сейчас речь идет о том, что мы сделали предостережение этим людям, и если есть там Генеральная прокуратура, если есть правоохранительные органы, если есть и другие структуры, пусть они занимаются, не дискредитируют Ичкерию и объединяются. И Богос, вообще это непонятно, я не понял. Муса, царь, Мус Оли, царь, я не исключаю. Вахтер Муса Таипа у Борис, хозяин. Муса Таипа у Джахари Ишика. Муса Таипа, речь идет о том, не, а жить вы эти моды. Я призываю всех успокоиться, Борис. А что вы меня учители что-то мне сказали, достигнет до моего этого, и ты будешь говорить. Муса, вообще ненормально ты. Речь идет о Ичкерии, а ты там Палестину. Борис, Хитер, бех мобила, Борис. Собор делаешь, куда безер, целый ждоуца, хулить чувай, да, цу, ищ жестко, Бог да, сердцу. Он не говорит про тебя. Более сдержанный будет, сдержанный. Да, свой прокуратура, и твой мастер, баби из Бог, дерцин из Бог, Борис. Да, что дашка иду. Собор делаешь, что модератору, а банит и душу. Что дашка дол делаешь, что банит садишь, а что он все банит, да что ула, размаса банчи, это решил. Свега полномочия. Сон твой ищать, а уна ищать, Борис. Давайте нормально будем разговаривать. Муса, микрофон, дай нир, Муса, бех мобила, микрофон, дай нир, охеш швайцер, да, охеш швайцер, ты говорил, и уже были вопросы. Сундела, Муса, 3 минуты тебе скажи, что ты думаешь по поводу вот того, что сейчас говорил Борис, и вообще целое, что модеровый режим
соблюдаться. Я. У меня Регламент предложение. колется нам. Аслан, у меня предложение. Если снова продолжится спор, то Мгм. не надо давать. Спор-то я. Хейш Ватер Муса, мы обращались, 1, 2, 3 к тебе обращались. Аят, Муса, Борза, все обращались, я к тебе обращался. Ты нас не слышал. И чтобы ты нас увидел нас, мы выключили. Я выключил тебе микрофон. Хинчфик, 2 штук Муса, пожалуйста. Бех мобил. Аслан, дочь. 3 минуты. Аслан, суг мадar дош. Дер, Муса, вы куда регламент, как минуты. Суг дош дор. На амасадош хадир. Юка вялер малвар цахолсун. Совар, хони, дахадина. Сабар цахлари терга. Асел цатхама нарез вошихна алхугуизва. Сакузик мустаип, ала таип, муса, усу, хаирс. Су зани валиши, сун тасун кастун камелдек. Сунел кучу, цаешвай, базар, вуши ладушвай. Радахче, чох пейди худер алхису. Век мобил. Бех был, да. Нисду, Шадига, давайте продолжим. У нас на русском языке, давайте продолжим наш стрим. Это обычные рабочие моменты. Друзья, я напоминаю, ваши комментарии вы можете говорить. Регламент, я напоминаю, 3 минуты можете выступить. Кто хочет войти в телеграм-канал, выступить. Также, кто сейчас у нас находится, вы можете поднять руку, я вам включу микрофон, и вы сможете выступить. Или же пишите комментарии в чате. Аят, что ты мог бы сказать? Что по поводу вот того, что говорил сейчас Муса Таипов, Цунараца, Фуэдера? Ас Эрдер, что надо это дело говорить, так сказать, среди своего окружения, близких, знакомых. Да, Охчевал за 10 тысяч раз 10 году. И то, что говорил Муса, то, что говорил Борс, не переводя это в какой-то спор, искать, какие решения, все же первые, какие шаги мы должны сделать. Вот я ставлю так вопрос. Какая у нас задача нашего народа на сегодняшний день главная? Да? И мы должны на этот вопрос отвечать. Наша главная задача – это деоккупация нашей территории и восстановление там нашей легитимной власти. И после того, когда она будет восстановлена, эта власть, тогда назначит выборы, новые очередные выборы, избрание власти в рамках нашей Конституции. И далее народ наш будет сам знать, что делать с избранной властью. И эта власть будет действовать в рамках вот желания нашего народа. Поэтому здесь вот то, что сказано всеми, было правильно, но спор не нужен здесь, видимо, друг друга не поняли особо. То, что говорил и первый, и второй, это было правильно, в сути дела, правильно было, но немножко с эмоциями. Это не надо делать. Баркал. Вопросы есть? Может быть, есть? Да, пока вопросы. Друзья, пишите вопросы, задавайте вопросы, и я зачитаю. Аслан, Да, Муса, пожалуйста, Истана. просто надо время давать каждому, чтобы он много не говорил и все. Муса не слышал просто. Таипов не слышал, когда мы говорили. С микрофоном, может, проблема. Муса, можно я вам задам вопрос? Это наш посол Чеченской Республики Ичкерия в Германии, и я хотел бы вам задать вопрос. Муса, как мы знаем, у нас здесь проходят сейчас футбол, игры, и наши немецкие власти сообщают, что есть угроза террористическая и прочее, и очень серьезно они к этому настроены. Что бы вы могли посоветовать нашей молодежи, нашим людям,
которые могут быть как-то втянуты или каким-то образом оказаться рядом с этими противоправными действиями. Что вы как посол Чеченской Республики Ичкерия в Германии, и в Германии проживающий, и в целом в Европе проживающим, что вы могли сказать, Муса? Я единственное молодежи говорю, в общем, чтобы не лезьте, в общем, не лезьте туда, куда не надо. Держитесь, в общем, болейте как хотите, в общем, это одно, но до не мовил. Вот так вот. Мгм. И все, ты молодец. Тут в Берлине, в общем, сами большинство на машинах этих катаются, в общем, как его, не узбеки, Таджик, афганец. не, Грузия, Турция, ага. Турция, все, в общем, тут миллион турок же здесь живут Да, в Берлине, в общем. И вот это у них у всех транспорт, поэтому с флагами они катаются, в общем, и они болели за это. Турцию болели, когда Турция тоже была, в общем, в этом Дортмунде, там футбольной, на футболе, в общем, когда в конце там этот торнадо стало, и дождь, и ураган был там, все, к концу матча, вот так вот получилось здесь. Поэтому здесь вроде пока наши чеченцы тоже никуда не лезут сейчас. Предупредили их всех, не только я, и многие постарше меня, в общем, тоже предупредили, что когда во время тут разговор был, что даже я читал в этом ютубе, что украинцы, в общем, поругались, и их этот мастер вроде хочет разогнать эту команду украинскую, типа такого было. Вот так все нормально здесь в Украине, пока нет. да, Муса, спасибо. Я знаю, что вы, старшие, проводите определенную работу, общаетесь с молодежью, и это очень важно, потому что, как мы знаем, что взрослые в чеченском обществе, люди, которые старшие, они пользуются и авторитетом, и уважением, и нравится или не нравится, наша молодежь вынуждена слушает, даже если не хочет слушать и не хочет, вынуждена соглашается. И вам большое спасибо, я хочу сказать, Муса, вам всем, кто занимается этой деятельностью, особенно сейчас, в это трудное время. Аят, я вот вопрос Дометию задает. Муса, Шарани, нет, это Дометию задает вопрос. Что именно делается для деоккупации Ичкерии? Существует какой-то поэтапный план для деоккупации? Что именно делается для деоккупации? Во-первых, надо думать о том, что мы должны делать для деоккупации нашей страны. Мы, как понимаете, должны искать пути для того, чтобы другие страны мира нас признали, потому что мы по международному праву в рамках всех его правил создали свое государство. Нас признала Грузия в свое время, сразу в 1992 году. Теперь признала Украина, оккупированную нашу территорию как государство, и осудила геноцид части народа. И дальше мы писали письма и в польское государство, всем ветвям власти, Литвы, там, Эстонии и другими государствами. Вот мы сегодня говорили о необходимости признания нас и государством Соединенных Штатов Америки, об их выборах говорили. Мы должны объединиться здесь сейчас, вот то, что мы сейчас делаем, мы должны объединиться под идеей
единство, общенациональное единство нашего народа, который создал наше государство в 91 году. А для этого нам нужно вот эти распри, которые здесь есть, эти все вот эти разговоры, разные течения, которые здесь, отвергнут их. Потому что эти все течения, они должны поддерживать легитимную власть, усеченную, пусть усеченной форме, как наша, президиум, правитель ЧРИ. И если даже один человек есть, и то представитель этой власти, которая была создана нашим государством, они должны поддержать эту власть, эту линию, если она правильная. А здесь наши разные движения, которые есть на Западе, они, значит, себя выставляют, находясь на Западе в качестве беженцев, выставляют себя власти, пытаются говорить от имени нашего государства. Вот мы препятствуем этому, призываем их отказаться от этого, говорим, сколько их мы знаем. Это есть и религиозные, фактически это они все религиозные, практически все. Ну, за исключением там одного или какой-то там, может быть, какая-то там часть есть нерелигиозные, но все эти блогеры и другие деятели, они все на религиозной основе все это хотят провести в жизнь. А если это говорить, то это как-то не совпадает с тем, что мы создали свое государство в 1991 году в рамках международного права. Никто не против религии в нашей стране, в нашем государстве. Это называется свобода вероисповедания. Поэтому в нашей стране никакой религии запрета нет. И теперь говорить о том, что мы построим исламское государство, это тоже это из области фантазии. Потому что исламское государство – это государство, в котором проживает большее количество людей. Допустим, там 80-70%. То есть оно призывает вот так. Тогда, значит, это называют исламским государством. В буквальном смысле об исламском государстве говорить не приходится. Потому что в Коране тоже об этом нет. Прямо нету. Поэтому если государство мы построили в современном международном праве, и никто в этом государстве не запрещает исповедование религии, то разговоры отменить наше государство, в котором никто не противится религии, это и называется попытка государственного переворота нашего государства. Вот эти объяснения тебе, так, или другим, или всем, кто нас спрашивает, и есть та борьба, которую мы разъясняем и говорим. Нельзя эти вещи говорить, нельзя эти вещи навязывать нашим людям. И молодежь тоже должна знать. Потому что если делать то, что говорят эти люди, о которых мы сейчас говорим, да, которые придумают все, что угодно, но не и отказываются от нашего государства, то в конечном итоге это на пользу нашему врагу империи. Это Кремлю, это на пользу. Поэтому наша работа как раз и есть в том, что мы разъясняем эту ситуацию, призываем этих людей, которые есть здесь на Западе и которые есть у нас на родине, чтобы они поняли, что происходит. Происходит вот такая вот агитация, вот такая пропаганда Кремля, которая именно льет воду на их мельницу, чтобы эта империя возродилась, чтобы она победила. Вот эту работу мы ведем. И призываем тебя тоже активно включаться в эту работу, а не писать нам комментарии. А вот как сегодня вот так включаться и говорить, и выступать. Вот это мы и делаем. Баркал. Баркалая. Спасибо. Если есть, друзья, вопросы, комментарии, задавайте, принимайте активное участие. Кто не находится в России или во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия. Так, я ищу комментарий.
если нет вопроса, можно закончить, потому что еще больше Чуть-чуть, часа. еще подождите. Ну, еще минут 15 хотя бы. До Давайте, полтора. да, пожалуйста. Да, да. Тогда вот по поводу, возвращаясь там, к Трампу, к Америке и так далее. Мы все знаем, что в любом случае маленькие страны всегда обращают внимание на большие страны. И вы сами это говорили, когда там встречались с разными странами, там, и в том числе и в арабском мире, все ссылаются, что вот там пускай вас признают эти, пускай вас признает ООН там, и так далее, и так далее. А, И вот нам важно, чтобы нас признали сильные большие страны. И в этом плане а, я вижу, что вот Америка это та страна, которая могла бы нас признать. И это повлияло бы больше всех. Как вы думаете, Аят, в этом смысле, если сейчас вот за 4 года, ну и за 4, и за 24 года до этого нас не признавали американцы, но сейчас Трамп такой своеобразный, такой дерзкий, независимый. Если он нас признает, вообще, возможно, он нас признает, когда станет президентом. Возможно, это Байден будет, может, решит напоследок сделать подарок. А, Возможно ли это вообще? И что мы будем делать? И готовы ли мы к этим событиям? И как наша страна оккупирована, мы здесь за границей, ну и так далее, и так далее. Пожалуйста. Если говорить с точки зрения международного права, на которое опирается Соединенные Штаты Америки, в котором находится Центральный штаб Организации Объединенных Наций, и который защищает, как говорят, демократический принцип общежития, то теоретически, не говоря уже теоретически, практически они должны признать наше государство. Потому что мы создали это государство в соответствии именно с этими всеми нормами, которые есть и были приняты после Второй мировой войны. ООН, потом международные принципы международного права. Вот согласно этих принципов мы и создали свое государство, я уже говорил про это. А раз мы это сделали, значит, им только остается признать наше государство и содействовать нам в становлении этого государства и укреплении ее в этих, как говорится, рамках нашей Конституции, которые соответствуют всем нормам международного права. И там все сказано о праве человека, сказано о праве народов, сказано о защите личности, сказано о социальной, других помощи. То есть все, что предусмотрено, нравственная, там, моральная сторона сохранения людей разных национальностей и предоставления свободы, все в нашей Конституции есть. Конечно, Конституция меняется, со временем она может и меняться, но от самого принципа права народа на самоопределение, от самого принципа демократического сосуществования наш народ не уйдет, потому что принята есть всеобщая декларация прав народа мировая, потом на основании этого принято международное право, и наша Конституция на этой основе принята. И наш съезд, общенациональный съезд чеченского народа, тоже принял, обосновал вот эту линию. Сказал, что на этой основе мы будем жить. Так и сказано. Нашей декларацией общенационального съезда чеченского народа, которая принята делегатами со всех республик бывшего Советского Союза и с представителями чеченских обществ со всего мира, со всего арабского мира, Западной Америки, все приехали, и там это принималось. Это была основа. Поэтому сейчас говорить о том, что Трамп или если Трамп примет, станет президентом и признает наше государство, мы будем, конечно, ему благодарны. И если это сделает Байден,
ему тоже будем благодарны. Здесь у нас такая позиция. Сегодня неизвестно, кто из них станет президентом, но мы помним, как это было, я уже повторяюсь, что когда демократы требовали, как говорится, крови нашей чеченской, а потом сейчас, когда Трамп придет, что он сделает, мы не знаем. Но в любом случае эти ошибки надо исправлять, и это будет в рамках действующего современного международного права, того права, которое отстаивает Соединенные Штаты Америки и отставит западный мир демократический. Я так Мгм. Ну, да, в принципе, верно, так я тоже думаю. Домитиев задает вопрос. На украинском телевидении показывают ролики, как действуют ичкерийские добровольцы, представляет их ЗАГ и называет их спецназом Ичкерии. Что вы об этом думаете, Аят? Но в отношении этих людей, которые, значит, там действуют добровольцы, мы их поддерживаем, кто бы он ни был, так? Это добровольцы, они поддерживают нашу дружескую страну, народ, который борется против империи. Мы везде, где бы мы ни находились, даже наш президент первый Дудаев говорил, вы должны бороться и драться там, в любой точке земного шара бороться против империи. Это было его завещание, это он требовал. Вы должны бороться против империи в любой точке земного шара, где бы вы ни находились. И вот в этом смысле я поддерживаю. Но поддержка, которая вот их представляет, как бы, значит, Закаев не имеет никакого отношения к нашей государственности с 2007 года, когда он незаконно объявил себя при действующей власти и нашего кабинета правительства, что он является премьер-министром, когда его никто не назначал. До этого это он сделал при действующем президенте тогда Умарове, Доке Умарове. До этого он делал это еще при президенте Масхадове в 2004 году, объявлял себя, используя чеченский сайт, объявлял себя премьер-министром при действующем президенте Масхадове. Масхадов объявил ему выговор, так, и передал дело в прокуратуру в 2004 год. И после этого Масхадов через какое-то время, через год не прошел, погиб, и этот вопрос прокуратуры не был рассмотрен по этой причине. Так? До этого, я уже говорю об этом, везде эта информация есть, раз дается здесь такое, просто это есть попытка подменить действующую легитимную власть нашего народа, подменить и сказать, что Закаев является властью нашего народа, это неправомерно. Он не имеет некие в этом отношении полномочия, и поэтому там и в Украине это знают, мы об этом говорили с ними, когда шло признание нашего государства, мы много с ними общались, мы передавали им материал по тому, как мы создали свое государство, и они это знают. И то, что там он где-то там говорит и передает, и себя выставляет, там есть какие-то силы, видимо, как мы знаем, и российские, и другие, которые вот этих вот самозванцев и этих агентов влияния подобных, они их поддерживают или просто пока за ними наблюдают. Но настанет время, когда они, придет время, когда они, вот и спрос с них будет, я так думаю. Но пока вот такая ситуация. То есть там нет никаких оснований, чтобы он их представлял. Там есть батальон имени Джохара Дудая, там есть батальон Ичкерии, там есть батальон значит, имени шейха Мансура, там есть... Неизвестные. Неизвестных много, да. Неизвестных много. Они никто ему не подчиняется. А он делает себе как бы рекламу, что они ему подчиняются.
Да. Это не, я думаю, это достаточно. Мы об этом говорим часто, потому что, главным образом, потому что эту вот компанию свою, которая действует там, ее постоянно поддерживает и все эти годы поддерживает и ведет как за ручку кремлевские агенты. Кремль ведет их и показывает им, как надо действовать, что делать. То они с Березовским шли, потом против пошли, потом это. Эта работа продолжается, но это не значит, что мы их все разного рода их конференциям, их там сборищем, которые они проводят, там какие-то либеральные ценности, называя тоже себя властью в России, тоже, они тоже должны понимать, что они, если они действительно искренне, что с кем они имеют дело. Я имею в виду вот эти собрания и эти, значит, конференции парламента якобы пост или пост России, вот во главе с этим Пономаревым. Они эти вещи там вот раскручивают, но настанет время, и да, оно и сейчас настало, мы и предупредили, я и Пономареву предупредил, хватит заниматься этим делом. Они молчком отделаются, это не дело. То есть они сами тем самым себя дискредитируют и его все окружение. А люди, которые наши там воюют, это настоящие бойцы, это наши люди, которые хотят бороться с этой империей в любой точке мира. Все? Баркал. Домитиев дальше пишет, я вам в комментариях пришлю ссылку на видео после таких роликов в Украине, больше будут знать именно его, к сожалению, это работает. Да, Домитиев, именно поэтому это и делается, потому что это работает, и главное... Мы не говорим, да, мы говорим не о том, что работает, да, а мы говорим о том, почему это работает, почему это. Это зло, которое нам принесет больше крови, а которое не принесет нам справедливости и не принесет ни нам, ни другим народам, значит, пользы. И это, от этого зла надо избавляться и ставить их, как говорится, за скобки. За скобки. Вот что надо делать, а не заниматься с ними, шишукаться или не заниматься с ними, их поддерживать. Мы пока вот что работает, мы видим не только это работает, многое другое работает сегодня в мире. Мы вот видим, как Кремль, который несправедливо вот так вот нападает на разные страны, захватывает его территорию, тоже работают. И они надеются, что и дальше будет эта работа. Они хотят захватить, если удастся, и Польшу, и эти Чехословакию. У них план, значит, о возвращении территории исторической России. Туда входит и Финляндия. Мы это все знаем. Но они под этот план и вышли. Это, значит, экспансия началась, когда они на нас напали в 1994 году. Вот тогда началась эта экспансия военная. Она продолжается. И работать может в той или иной форме то или иное, значит, движение. Конечно, работает. Мы не можем с вами, вот, допустим, сейчас сравниться с тем, что в информационном плане. Но мы вам говорим аргументированно, документально, обоснованно. А то, что у них там работает, кому-то это нравится, значит, там такие вот, скажем, пропагандистские деятели сидят. Или какие-то политики вот такого рода. Но это не значит, что мы должны от этого, от своей линии правильно и нужно отходить. Продолжение вот к тем вопросам, которые говорил Домитиев. Я знаю, что вы общаетесь, и как, насколько, если можно это сказать, насколько вы общаетесь, и если с теми нашими бойцами, добровольцами, которые находятся в Украине, есть у вас коммуникация, и почему они, на ваш взгляд, не выступят открыто и против Закаева, и в поддержку законного президиума правительства? Если можно, ответьте на этот вопрос. Ну, здесь вопрос в том, что наше вот это движение, которое есть на Западе,
и которые есть там бойцы, которые там находятся, да. Да, я с ним общаюсь буквально вот сегодня, вчера я тоже общался с ними, с некоторыми разговаривал. Они мне вот по этому вопросу тоже говорили, что там происходит и как и что. Дело в том, что люди, которые там находятся, они политикой не занимаются и не занимались. Для них это как бы темный лес, понимаете? Потому что мы, когда многим людям, которые есть объясняем, они тоже не понимают это. Поэтому они опасаются вот влезть в какую-то там ситуацию, которая потом может ударить по ним. Вот в этом главная причина. А чтобы там вот было в поле, значит, деятельности, как бы, значит, президиума и все такое, это дело не сейчас не нашего президиума и не нашей власти. Там находятся наши добровольцы, это надо понять. Добровольцы от нашего народа, которые воюют вместе с украинцами против империи. Если вот будет признание до конца, там все остальные дела, и мы между собой подпишем договор о дружбе и сотрудничестве или о единстве нашей взаимопомощи военной, то тогда это можно говорить, что ответит на твой вопрос, кто это задает вопрос, вот так. А сейчас это добровольцы, и они, я понимаю, они болеют за свою родину, они переживают, а ввиду того, что здесь развилось столько много разных деятелей, которые одни хотят то, другие хотят это, четвертый там по разным. То есть люди, которые в этой политической, скажем, каше не могут разобраться. У них нет ни информации достаточно, нет достаточно, значит, возможности за этим смотреть. Вот вчера я разговаривал очень грамотно с человеком, он не может, он не знает многих вещей, не знает о тех документах, которые принимают, что происходит. Почему? Потому что они бывают на переднем крае. Им некогда бывает заглянуть в это. А тот, кто там сидит, то есть у них в этом плане вот такая ситуация. Я думаю, поэтому. А вопрос должен решаться таким образом. Сегодня Украина должна победить, и это будет наша общая победа. А уж дальше там мы знаем с вами нашу страну, признали Украине, признали как оккупированную территорию Чеченской республики Ичкерия, так признано. И сказано о том, что осуждает геноцид чеченского народа со стороны России. И сказано, что парламент, Рада призывает остальные там все и международные организации в этот вопрос поднять и решать его. То есть нам нужно этот вопрос на международной арене пробивать. А для того, чтобы его пробивать, чтобы его не пробивали, у нас находятся вот такие вот отступники, такие самозванцы, которые себя пытаются везде еще да выдать и вперед выставляют. И есть люди, которые им потворствуют, так называемые либералы или другие все. И среди них тоже большее количество людей среди них не понимает, что это такое. Понимаете? Не понимает. Потому что мы разве можем понять, вот как говорил наш первый президент, что такое Гондурас, что там происходит. Мы не знали даже, где Гондурас тогда. Так и здесь про нашу страну. Наша территория очень мало по площади, и народа у нас немного. Хотя таких стран, как наша, даже ниже нашего по территории и по количеству, в мире 40 стран, члена Организации Объединенных Наций. Так что вот такая ситуация. Вот мой ответ. Баркал, спасибо. Дометиев, вам тоже спасибо. Спасибо за ответ, пишет Дометиев. И что он что очень хочет, хотел бы, чтобы спецназ Ичкерии тут в Украине представляли вы, Аят. Он хочет. Дометиев, спасибо за вопросы. Дальше. Аят спрашивает, Осман, почему они тогда встречаются с Закаевым, возвращаемся к бойцам, добровольцам, они вместе дают интервью и так далее? Почему встречаются?
Они имеют право встречаться с кем угодно и говорить о своих военных действиях. Они политические заявления не делают. Они встречаются, если приходят и американцы, и японцы, если угодно, и турки, какие бы там агентства не были, они встречаются, они дают интервью разным агентствам, которые я знаю, и американским, и французским, и другим. Они могут это делать. Ну, а здесь вот при том, при всем оказался этот человек, о котором вы говорите. И здесь вот, пожалуйста, это трюк, политические трюки, которые делают. Можно не сомневаться в этом деле. Когда они все это распознают, они будут иначе на это все смотреть в будущем. Мгм. И я бы дополнил, Аят, Осману отвечая, там такие схемы и такие операции проводятся, чтобы рядом поставить вот этих бойцов, сфоткаться с ними, оттуда Да, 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 приглашать, отсюда, там да. мозг взорвется, сколько там схем и вариантов используют для того, чтобы затянуть этих бойцов и с ними сфотографироваться. Разумеется. Они где-то там встретятся, обнимают, фотографируют, где-то в кафе встретились в ресторане, там сидят, фотографируют, где-то там на какой-то там. Это есть такие трюки политические хитрые, которые эти люди, не имея никаких на это права, пытаются себя выставить вот таковыми. В этом нет, для нас этого секрета никакого нет. Я вот наших некоторых бойцов и наших людей предупреждал об этом. Но они в это не верили, мы же такие наивные, вот встретил там своего человека, как так, ну давайте обнимемся, давайте, значит, поговорим, что-то сейчас решим. А на самом деле они ничего не решат с ним, но зато они решат вопрос, чтобы эти люди, о которых я говорю, чтобы они на весь мир показывали или где-то там. Вот они, вот видите, вместе, это они. Вот это есть такие вот политические ходы, которые вот так хотят представить. Вот я писал этому Пономареву и сказал, что вот написал ему там, что вот такая ситуация, а он не ответил мне, я уже говорил, не ответил. И потом дальше он здесь сел где-то в какой-то вот недавно, вчера выступал и говорит, что вот мы там придем, мы там типа такого, мы там придем, возьмем власть, и там, значит, только вот Закая весь, который Чечне будет управлять. Ну, он заранее отдает ему вот это те. И эти такие же незаконные сами себя назначили депутатами, так? Ну, хорошо, если вы назначили себя депутатом, и вы искренне в своих намерениях, так как же вы действуете с теми, кто работать и работали против нашей государственности? Ну так же он на Сегодня них работает. принимаете, да, и принимали Они вот со своими. эти документы, и вы сегодня с ними работаете, снимите вместе с ними, какое к вам доверие? Вот что становится вопрос, как ставится вопрос. К этому Так они же заодно, Пономареву Аят. или другим. А? Они же заодно, они же Конечно. коллеги с Это одной этим самым конторы. выдают, они же не говорят это. А я вот это сейчас говорю, это писал им, и Пономареву, и всем, давайте вот, почему так делаете? Он не посмел мне ответить, не смел. Да. Почему? Да, Потому что знает, что он знает, кто этот такой, с кем он общается, а потом в отдельном каком-то интервью своем там заявляет, что вот мы там придем туда. Ну, такая постановка вся вот эта, когда там вот изменим, там вот, и там вот, если Кадыров уйдет, то вместо него единственно будет только, мол, Закаев. Он ему это место готовит, а себе готовит в Москве. Вот в это хитрые ходы. Это не ясно. А я задал вопрос, а есть ли у вас какие-то контакты там по России? Кто вас там поддерживает? Какое движение? Кто у вас там есть, чтобы там вот вас поддерживать? Он не ответил тоже. Так что вот такая ситуация. Поэтому я думаю, что Пономареву и другим им надо быть более, значит, осторожными, смотреть, с кем они имеют дело. Не будьте такими наивными, вам тогда никто не поверит. Учите. Вот такая ситуация. Баркал, Аят. Так,
Дальше. В интернете, в сети «Открытый микрофон», там не помню точно в каком, говорит Шарани Азиев, Аят Идигов против исламской религии и придерживается Конституции ЧРИ. Что вы можете сказать по этим обвинениям? Но они пытаются обвинить меня, одни меня пытаются обвинить, что я вел шариатское правление в Чеченской Республике, подписав закон о том, что ислам является государственной религией. А это сейчас противоположным. Если то не прошло, теперь они говорят, что теперь я против. Нет, я не против, я за свободу вероисповедания в нашей стране. Я уже говорил. Да. Какая бы религия ни была, она должна быть свободна и восприниматься, они должны свои вероисповедания и обряды здесь свободно должны проводить, имеют право нашей республики. Против религии я не имею ничего против, и не имел, все мои предки были религиозным, в смысле исламской религии исповедовали, у каждого там свое, поэтому я отвечаю вот так. Угу. Баркал, и продолжение своего вопроса. Осман говорит, Аят, ну тогда не знающие чеченцы начинают думать, что эти бойцы за Закаева. И дальше Да. еще один вопрос. Сейчас, Аят. Почему эти бойцы с вами не ведут стримы и не делают видеообращения к президиуму? Но дело в том, что они не делают обращения и к Закаеву. Во-первых, у меня нету, кстати, там какого-нибудь, значит, блогера и людей, которые там ведут вот эту работу. Мы планировали там сделать платформу открытого диалога, и когда мы призывали вот вместе, что будем работать, создадим какое-то там вот движение, но там в это нам, как говорится, провокация там была о том, что оказывается это не так, мы не будем, это распалось. Но мы платформу открытого диалога мы сейчас продолжаем вести, а вот кусок этих людей откололся, они создали там, значит, открытый микрофон. И вот эти люди, которые создали открытый микрофон, так, кажется, он называется, они пытаются сейчас созвать какой-то съезд в Европе или где-то, и, значит, создать какую-то государственность или какое-то движение, от имени которого они будут действовать, как бы, значит, себя обозначив, они обозначают себя коалиционным советом Чеченской Республики Ичкерия. Хотя им никаких полномочий от Чеченской Республики никто не давал. Они прямо так там и говорят об этом. А кто им давал эти полномочия? Никто. Они сами себе дают эти полномочия. А если уж говорить о том, что чем они занимались раньше, чем они говорили, что они там пытались, они совсем сейчас потеряли в этом отношении ориентацию, уже они открыто требуют как бы власти хотят. Вот они чем занимаются. А власть может быть дана только нашим народам с точки зрения международного права нашей Конституции. А они здесь на Западе приехали, и вот они хотят здесь как бы себя выставить властью тоже. Это наподобие того, что делает вот команда Закаева. Вот такое. Поэтому вот такие вот вещи происходят, и мы это разъясняем, что это такое, с этим нельзя мириться, и призываем их отказаться от этого, и этих, и тех, и, значит, работать вместе с президиумом, поддерживая президиум. Президиум, если будет совершать ошибки против нашей Конституции, против нашего народа, то мы это вместе будем решать. И будем это поправлять. Мы им сказали. Нет, они говорят, мы президиуму подчиняться не будем. Так президиуму не надо подчиняться. Президиум идет по линии, значит, сохранения нашей Конституции, восстановления нашей государственности после изгнания оккупантов. А они этого не хотят, они хотят отдельно определенной там компании, определенной там группы прийти как бы власти. Ну а кто им эту власть даст? Они что, ее на Западе хотят создать? Это нельзя создавать. Это не положено ни по каким правилам. То есть они так же, как и те, и другие, пытаются здесь на Западе обозначить себе какой-то власти легитимной. Это не может быть. Почему? Потому что не может быть. Потому что это прописано, что так не может быть, прописано в нашей Конституции. Вот и все.
Все, Баркал. Друзья, напоминаю, стрим Аят Идигов, сопредседатель президиума. Задавайте ваши вопросы и распространяйте ссылку на наш стрим, если вы находитесь в Европе и не находитесь в России, либо во временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия. Так. Аят, что имел в виду, когда в интервью сказал, что можно жить в стране, а в народе, если твои права защищены? А нам выловленного... Так, еще раз. Интервью... Что имел в виду, когда в интервью, видимо, Джохар Дудаев имел в виду, сказал, что можно жить в стране, в народе, если твои права защищены. А нам выловленного медведя посадили в клетку, и заходи в клетку, и живи, и подавай лапу. Что имел в виду Джохар Дудаев? Я имел в виду, Джохар Дудаев тогда имел в виду, речь шла о том, насколько я помню, когда корреспонденты его задавали вопрос, вот почему вы там не хотите жить вместе с Россией, там тоже эти корреспонденты иностранные, они провокационный вопрос задавали. Почему вот вы не хотите быть в составе России? Хотя мы в составе России не могли быть, потому что мы создали свое государство раньше этой России. Мы, значит, приняли все законы, все атрибутики раньше этой России. Эта Россия создалась после того, как мы создали государство, и начала создаваться только 92 год, 31 марта. А Джохар Дудаев говорит, когда вопрос задают, почему вы не хотите вместе, а он говорит, а вы хотите, чтобы мы зашли в эту клетку, где живет медведь, он имел в виду империю, и чтобы там сохранялись все наши права человека. И это. С медведем разве можно, он говорил, жить в одной клетке? Вот что. Он изображал, говорил, что у него же там символ медведь в России, так? Поэтому он это говорил. Как мы можем с медведем в одной клетке жить? Вот это он имел в виду. Все, спасибо, Баркал. Так, друзья, я напоминаю вам, сейчас нас смотрят больше 400 человек. Пожалуйста, ставьте лайки, распространяйте ссылку и пишите ваши комментарии. Аят, в какой социальной сети вас можно найти? Ну, я не могу сказать кому. Я нахожусь в Фейсбуке, нахожусь в WhatsApp, нахожусь еще где. Вот в этом. Скоро будем. Да. И еще где, Аслан, где я еще нахожусь? В Телеграме у нас есть В Телеграме можно, да. На вражеской территории. Да. Пожалуйста. Внедренный агент наш, платформа наша. Да. Везде можно найти. У Аяда, у нашего президиума, у Аяда есть YouTube-канал, есть, не очень раскручен, правда, не очень активный, но всегда можете. А так, в основном, вы можете Аяда в Фейсбуке найти. Он там активный, всегда вы можете ему и написать в Facebook, удобно писать и так далее. Я надеюсь, и на других платформах мы тоже скоро будем. Президиум будет. Как долго? Так. Я на вас подпишусь, говорит Дометиев. Отлично. Как относитесь к ингушам? Спрашивает ингуш. Если ингуш спрашивает, то значит ингушу отвечаю. Хорошо отношусь. Очень хорошо. Да. Каждый заходит, спрашивает, как ты относишься к ингушам, как ты относишься к лезгинам, как ты к черкесам. Мы ко всем хорошо относимся. Да, кроме Русской империи. Так, друзья, пишите ваши комментарии. Или же можете, вот у нас тут есть люди, которые в Телеграме сидят и молчат. Можете выступить, друзья, можете сказать на ваше мнение высказать.
Так. Какое отношение к башкирам, Аят? Вот началось. Ну, башкиры у меня очень хорошие отношения. Они и татары, они тогда приняли свою декларацию о выходе из состава, скажем, России, Советского Союза, то они приняли декларацию о независимости свою, примерно такую, как и мы. Но им не дали, я говорил, им не дали. Это только нам вот удалось это сделать, чеченскому народу, а башкиры не дали. Там во главе сидели бывшие первые секретари обкомов партии или ЦК, их так, и они не оказались настолько решительными, как наши руководители. Поэтому башкирский народ – это близкий народ татарскому, я так понимаю. И мне очень, я многих там людей знал из Башкирии, но сейчас не знаю, где они, правда. Ну, такая ситуация. Хорошо отношусь к башкирам, как можно относиться к людям. Осман спрашивает, Аят, нам теперь можно смело сравнивать террористическую Россию с ИГИЛом? Нам можно было вообще-то, Осман, всегда сравнивать ее, без зазрения совести. Но сейчас он имеет в виду... Нам надо было ее не сравнивать. Мы должны ее считать гнездом, опорой всей этой террористической организации, которая они еще со времени Ленина, Ленин там еще говорил: террор, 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 товарищи, террор и террор и террор против своего народа. Да. Это еще с 17-го года прошлого века Ленин еще. Он это имеет в виду, а сенаторы США сегодня предложили обозначить Россию как спонсор терроризма. Это, наверное, видимо, уже прошла эта повестка. Ну, как раз я говорю в этом плане, что вообще, значит, отцом этой демократии можно в современных условиях считать именно только Россию, Россию, современную Россию. До этого это был Советский Союз, а теперь Россия стала. Да. Так, еще вопросы, друзья. Пишите Аяду, задавайте вопросы, не мне, Аяду. Так, возможно ли какие-либо совместные союзы с кавказскими народами? Вы давали интервью черкесам. Закаев пытается создать совместный союз. Как вы смотрите на такие перспективы? Не Хаути, то, что они там встречались, то ли, сейчас не помню, с этими черкесами и другие национальности там были. Ведущий был черкес, фамилию сейчас забыл, Ибрагим его зовут, так? И там были и наши там представители. Это был этот Сулейманов, Джамбулат, и Махмуд там, и Бубулатов сидел, и еще кто-то, так? И там с ними заодно вместе сидел этот Дени Тепс, такой деятель, который изображает из себя каким-то деятелем, какие-то конгрессы, все, которые везде его назначает и водит за руку. Он якобы, значит, и они вместе с ним сидят, а он проводит прокремлевскую политику. Вот мне интересно, почему они вместе с ними сидят. Вот и ответ. Как можно с ним сидеть в одной компании или проводить с ним какие-то конференции? Они что, не понимают, что это такое? Все же знают, чем они занимаются, почитайте их доклады, их решения. Здесь ходят некоторые люди, думают, что они полезным делом занимаются, просто обманываются. А эти люди еще со времен еще нашей, скажем, независимости начала, с тех пор вот работали в этом направлении против нашей государственности. Вот и все.
И Осман добивает свой вопрос следующим. Так выходит, что Путин новый Аль-Багдади, но русский Ну, я не знаю, русский он или нет, но, по крайней мере, он такой. террорист. Не меньше, побольше, чем Аль-Багдади, я думаю. Да, больше мощности. Да. И Дометиев. Спасибо, Осман, Дометиев, за то, что задаете вопросы. Это очень важно. И вы задаете очень толковые, полезные вопросы. Подготовлен ли у вас иск Московии для выплаты репараций в пользу Ичкерии после распада России, спрашивает Дометиев. Мы этот иск готовили еще в 93-м году, потом подсчитывали, сколько этих денег было должны нам Россия еще с тех пор. И сейчас, после вот этого сокрушительного, так сказать, разрушения и столько убитых людей, этот иск составить не составит большого труда. Это будет сделано. Мы планировали делать это уже сейчас вместе с украинцами, но у нас пока вот временно вот этот казус получился с нашим, значит, Генеральной прокуратурой, которая пока еще не вступила в эту работу, пока еще, значит, не подготовлена. Но я думаю, что это будет сделано. Баркалая. Так, если есть вопросы или кто-то хочет прокомментировать в Телеграм, вы можете высказаться, либо можно уже заканчивать. Мы уже почти 2 часа в эфире, и вопросов я особо больше не наблюдаю. Ну, тогда все. И, друзья, спасибо, что задавали вопросы, принимали участие. Спасибо всем, кто сегодня выступал, кто задавал, кто писал комментарии, и все, кто нас смотрел и поддерживал. Спасибо. Жду вас. Ну, завтра будет у меня на чеченском языке стрим, а во вторник Президиум правительства, 50-й стрим, платформа открытого диалога, тоже на чеченском во вторник. Тоже вас всех ждем, друзья. Всего хорошего. Да. Адикер Машвай. Спасибо, Адикер. Спасибо всем за участие. Спасибо, Адикер.